Дорогие одесситы, от всего сердца поздравляю вас с днем нашего любимого города. Одесса – лучшее место на земле. Одесса – город с многолетней историей, это город-герой и город известных меценатов. Весь мир знает о нас, как о жемчужине у Черного моря. А еще здесь живут самые искренние, самые душевные, самые щедрые люди. Вы, одесситы, делаете наш город лучше, красивее, сильнее. Мы вместе с вами садили деревья, строили больницу, дома и школы. Мы вместе с вами рифмовали строки о самом животрепещущем. Одесса, будь вечно зеленой, будь здоровой и счастливой, будь разумной. И пускай у тебя всегда хватит смелости не промолчать. Одесса, держи голову высоко, расцветай, стройся, живи долго и на радость всем гостям. С днем рождения, любимый город! Киван Аднан.